Будь в форме с телепрограмма.про. Сайт в большом городе. Дидье, в Европе, за рубежом принято считать, что российское правосудие достаточно субъективное. Ну, по крайней мере, многие общественники так говорят. Как вы считаете, насколько вообще реально здесь вам выиграть суд у Филиппа Киркорова? Écoutez, je pense que la Russie a une justice, elle a des lois, comme en France, comme partout dans le monde. Я думаю, что в России есть законы, есть правосудие, как везде, как во Франции, как в остальном мире. Les lois, en particulier sur le plagiat ou sur les droits d'auteur, est pareil que le droit commercial. Enfin bon, avec certains aménagements forcément, parce que tout n'est pas pareil dans tous les pays du monde, donc avec une justice, avec des lois différentes. Да, здесь есть свои законы, есть законы, которые регулируют авторское право, коммерческое право. Да, там есть своя специфика, потому что не везде все законы абсолютно одинаковые. Je n'ai pas jugé la justice d'un pays. Je me permettrai pas. Oui, je me permets de juger la mienne, de mon pays, mais je me permettrai jamais de juger la justice russe. Je veux dire, c'est pas à moi à le faire. Поэтому я не возьму на себя смелость судить о российское правосудие, если можно так сказать. Я могу судить свое собственное правосудие в своей стране, но этого я не могу себе позволить. Et j'ai pour habitude de ne jamais parler politique. Jamais. Я взял себе за привычку никогда не говорить на эти политические темы. Je suis un artiste, j'ai suffisamment de choses à dire. J'ai mes opinions, bien sûr, personnelles, mais j'essaye jamais de parler politique. Да, я, конечно, имею свои личные мнения, но я артист, человек творческий и стараюсь никогда не говорить на тему политики. Et vous savez très bien que je suis venu dans votre pays du temps de l'URSS, où j'ai été obligé un petit peu de défendre, pas de défendre, mais simplement de dire à mes amis ou les gens en France que j'étais pas récupéré. J'étais pas récupéré par le régime de l'URSS. И я, вы, наверное, знаете об этом, с 1983 года приезжал тогда в Советский Союз и регулярно приезжаю в вашу страну. И я был вынужден убеждать своих друзей, что меня не купили с потрохами в Советском Союзе. Que j'étais un artiste et que le rôle de l'artiste, s'il a la possibilité de donner et de communiquer avec un public et de donner de la joie ou du bonheur pendant 1 heure et demie, il est obligé de le faire, c'est son rôle. Я объяснял им, что моя роль артиста, исполнителя, сводится к тому, чтобы в течение часа, 1,5 часов дарить людям радость и удовольствие. И как артист я просто обязан это делать. Mais aucune opinion, aucun soutien personnel, aucun concert pour des personnalités politiques, pour des meetings politiques, j'ai toujours refusé ça. Я никогда не выражал свое мнение по политическим вопросам и никогда не давал концерты, чтобы оказать личную поддержку каким-то политическим деятелям. Я всегда отказывался от этого. J'ai des amis qui font de la politique en France, ailleurs aussi dans le monde. Voilà, mais c'est des liens amicaux et en aucun cas des soutiens. Да, у меня есть друзья, которые являются политическими деятелями во Франции и в других странах мира, но это сугубо дружественные связи, и речь не идет о том, что я им оказываю какую бы то ни было политическую поддержку. Сейчас на сайте change.org активно ваши поклонники, фанаты, российские фанаты ведут сбор подписей за то, чтобы лишить Филиппа Киркорова звания народного артиста Российской Федерации. Как вы к этому относитесь и будете ли вы рады, если его действительно лишат этого звания? Non, je serais ni content. Je veux dire, c'est pas mon propos. J'ai pas à juger. Moi, je suis pas la justice. Je veux rien de mal. Je n'ai rien fait. Вы знаете, это не моя цель. Я не хочу, не был бы рад в этой связи. Я не правосудие, я сам ничего плохого не делал. On a emprunté ma musique, on a emprunté ma chanson, Oleg Popov, le compositeur, enfin, c'est signé en tout cas par lui, paroles et musique, on m'a pris ma chanson. У меня позаимствовали мою песню, у меня забрали мою песню. Олег Попков, как автор, по крайней мере, он фигурирует, взял эту песню. Je me défends pour récupérer la paternité de mon œuvre. И я просто защищаю себя, чтобы вернуть авторство этой песни. Вот и все. Maintenant, je sais la cote de popularité, la cote d'amour, parce que sur mes pages Facebook, j'ai énormément de fans russes. Теперь, с другой стороны, я, конечно, в курсе, насколько я популярен здесь, в России, насколько меня здесь любят, потому что у меня есть страницы, русские странички на моей страничке в Фейсбуке. C'est bien sûr pas à ma demande que cette pétition est en cours. Je viens de l'apprendre, je ne savais pas du tout. Разумеется, только сейчас я от вас узнал, что идет сбор подписей, в связи с чем, чтобы лишить Киркорова соответствующего здания. Естественно, это сделано не по моей просьбе. Maintenant, s'il y a des sanctions à faire, je veux dire, il y a
des sanctions seront faites par la justice. Mais on parle sans arrêt de Philippe Kirkorov, qui n'est que l'interprète. Но если должны быть какие-то санкции применены в отношении Киркорова, имеется в виду, то это должно сделать правосудие. Но сейчас почему-то все говорят только о Киркорове, но он всего лишь исполнитель. Et dans la plainte, il y a Philippe Kirkorov en tant qu'interprète, en tant que producteur, parce que c'est sa société, mais il y a Oleg Popov en premier, qui est auteur-compositeur. Но в самом иске фигурирует не только Филипп Киркоров как исполнитель или как Филипп Киркоров как человек, связанный с компанией Филипп Киркоров Продакшн, но также там прежде всего фигурирует Олег Попов как композитор этой песни. La seule chose que je trouve un petit peu bizarre, parce qu'on a fait beaucoup de recherches par rapport à ça, c'est que Philippe Kirkorov, soit il est compositeur, soit il est seulement interprète, mais il y a au moins 30 personnes qui font des procès ou qui ont fait des procès contre Philippe Kirkorov en plagiat. Единственное, что мне показалось странным, что по меньшей мере 30 других человек подавали иски по поводу плагиата в отношении Филиппа Киркорова, будь то в качестве исполнителя или композитора. Donc on peut suspecter quand même, même si c'est pas lui qui a écrit, je veux dire c'est quand même bizarre. Moi j'ai écrit 500 chansons dans ma vie, j'ai jamais eu un procès en plagiat, pas un. Все-таки как-то это немножко странным кажется, потому что все-таки 30 дел, связанных с Филиппом Киркоровым. Я вот со своей стороны могу сказать, я написал 500 песен, и ни разу никто меня не обвинял в плагиате. Il y a eu les histoires par rapport à deux chansons de l'Eurovision, par rapport aux Bulgares. Там были какие-то истории, связанные с двумя песнями на Евровидении, связанные с двумя болгарскими композиторами. Par rapport à Thomas Anders. Связанные с Томасом Андерсоном, по-моему, вот этим немецким исполнителем. J'ai un ami en France. Я вам со своей стороны могу сказать, что у меня есть друг во Франции, Qui est un grand compositeur. который просто великий композитор, Qui a écrit une chanson pour Dalida. который написал песню для французской певицы Далида. Qui s'appelle Salmaya Salama. Так называется эта песня. A pris la chanson. Филипп Киркоров взял эту песню. Il a fait faire l'adaptation en russe. Он сделал адаптацию русскую без всякого разрешения. Ni des auteurs, ni des compositeurs, ni de Без разрешения ни издателя песни, ни композитора, ни автора. que mon ami va l'attaquer. И что мой друг, этот композитор мой друг, он будет подавать иск тоже. Parce qu'il y a des lois sur le droit d'auteur, il y a des lois internationales, la RAO en fait partie. Потому что существуют права, в том числе международные законы, которые регулируют авторское право, и РАО, Российское общество защиты прав, соблюдает эти законы. La Russie fait partie de ces accords internationaux. Россия присоединилась к этим международным договорам. Et ces droits-là doivent être respectés par l'artiste du peuple ou par le premier chanteur qui commence à chanter. И любой исполнитель, будь то народный артист России или просто человек, который впервые выходит на сцену, должен соблюдать эти права авторские. Alors ce qui s'est passé, c'est qu'en effet, il y a eu beaucoup d'affaires, des gens qui ont essayé de l'attaquer et tout ça. Je pense qu'en fait, soit ils ont été dédommagés comme ça, pour arrêter, soit personne n'a eu ni les moyens financiers, ni la volonté d'y aller. Поэтому все-таки я вот рассматриваю тот факт, что было примерно 30 исков или там 30 претензий в отношении Филиппа Киркорова. Возможно, частично как-то это втихую разрешилось, а возможно, кто-то из этих истцов просто не имел недостаточных финансовых средств, недостаточной воли, чтобы довести дело до конца. En ce qui me concerne, j'irai jusqu'au bout. Что касается меня, то я буду идти до конца. Voilà.